Народ, привет! Знаете этот звук, когда на светофоре все оборачиваются не на крутой выхлоп, а на то, как ваша машина скрипит при торможении. Сегодня разбираемся, как избавиться от этого позора. Бюджетные колодки Mavic с Озона – реальная рабочая схема или деньги на ветер. Заказ приехал с Озона, сразу вижу комплект огонь. Кроме самих колодок тут лежат новые болты, это плюс карма, потому что старые обычно прикипают к черту, и смазка для направляющих с новыми перчатками. Но самое главное, антискрипtные пластины уже в комплекте. У многих почему-то скрипит именно из-за того, что пластинки от старых колодок уже убиты, а тут все новое. Ключевой момент после установки – нулевой скрип, тишина, которой не хватало с завода. Нет этого противного свиста, когда тормозишь на асфальте во дворах. Тормоза стали более плавными и предсказуемыми. Нет того дерганого вцепивания, как на каких-то дешевых колодках, но нет ощущения, что тормозов нет. Это отличный вариант для бюджета, если вы хотите тишину. Платить в 2 раза больше за Brembo или ставить Mavic? Голосуем в комментариях. С вами был Мишаня с Урала.